вами я, Маша, и вы на канале Мисс Слайм. Сегодня мы будем делать желейный слайм, он называется еще желе-куб из губки. Вот такая вот губка у меня розовенькая. Суть этого слайма в том, что губку мы нарезаем на маленькие квадратики и делаем лизуна, и засовываем эти квадратики в лизуна. И получается прикольный типа крайм слайм. И сегодня я хочу попробовать этот рецепт. И если вам интересно, то подписывайтесь, ставьте пальчик вверх. И мы начинаем. Сделать это нарезать нашу губку. Вот такая у меня розовенькая, а сам лизун будет зеленого цвета. Я не знаю, вся ли губка или не вся пойдет у меня на этом лизуна, но просто режем. Кстати, отрежьте сразу вот ту шершавую часть, потому что она нам не понадобится. Примерно я хочу вот такие вот кубики. Я надеюсь, вам видно. Да, вам видно. Так, я режу. Это, кстати, очень залипательный звук. Посмотрим. Здесь получилось у меня ровно 10 кубиков. Я считаю, это хороший результат. Теперь кубики я откладываю в вот такое вот место и приступаю делать самого лизуна. Это я тоже сейчас отложу. Итак, я взяла вот такую вот мисочку, и сейчас мы должны налить туда клей. Теперь мы должны в нашу субстанцию добавить воды. Добавляем. Наша масса уже начинает становиться цветной и начинает походить на лизуна. Ну, сейчас цвет очень насыщенный. И даже не скажешь, белый это или какой-то там зеленый. Сейчас я хочу добавить свой крем-гель для душа. У меня вот такой вот уже всем известный крем-гель, который уже был в моем видео про лизун на моем основном канале. Я добавлю немножко. Так, я добавила и размешиваю. Теперь мы должны добавить тетраборат натрия. Лизун уже моментально начинает сворачиваться, что очень хорошо, кстати говоря. Так, я помешала лизун, и емкость вся уже очистилась. Я взяла этот лизун в руки, и, господи, лучше бы я его не брала. Он такой классный. Он очень классно хрустит и хрустит, и тянется, и еще пахнет классно. О. Также, когда будете делать этот слайм, то вы можете спокойно сделать разные цвета лизуна, потом смешать этот лизун и положить на него желейные кубики. О боже, какой залипательный лизун. Кладем желейные, ну не желейные как бы, кубики. Этого хватит. И накрываем нашим остатком слайма. Растягиваем вот так вот. Итак. И в таком положении мы должны оставить нашего лизуна, пока все не растекется. Я оставляю где-то на 10 минут. Встретимся через 10 минут. Итак, вот такой вот слайм через 10 минут. Он уже остыл и холодненький. Вот так вот он классно выглядит. И давайте наконец-то его пожманькаем. О, вот как такой момент. Решила показать лизуна с этого ракурса.
Вот так он выглядит. Он вот такого вот прекрасного цвета. На самом деле на камере он у вас голубенький, но в жизни он мятный. Вот эти шарики. Вот, допустим, один кусочек. Он очень хорошо хрустит. Я не могу передать это просто своими словами. Сейчас я вам покажу. Сейчас я его уложу. Эти шарики, ну точнее эту губку очень приятно мять. Кто хочет такой же классненький лизун, то обращайтесь мне в Инстаграм или ВКонтакте, или в Вайбере, где хотите, можете мне написать. Цена такого лизуна я вам, в принципе, скажу, если вы напишите. Так что приходите, пишите мне и смотрите. Ну, короче, этот лизун очень классный, я очень довольна, что его сделала, и действительно он заслуживает всего-всего. И, кстати, шарики можно еще разрывать, и это будет тоже еще классно. Если вы хотите больше видео, то ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал, на колокольчик. С вами была я, Маша. Всем удачи, всем пока!